Ну, сейчас. Ну, типа, у них сейчас конфликт должен обостриться с Путиным, по идее. У вот Трампа. Да я, я думаю, это просто у него какое-то, знаешь, типа настроение меняется в разные стороны. То он хочет, то он не хочет. Все. Ну, типу, я сумніваюся, що Україну позбавлю допомоги і сумніваюся, що Америка прям вийде з переговорів. Ну, чесно, це ну, бред. Чи в Путіна є щось на Трампа, чим він може тиснути і впливати на його рішення? Сразу «да», тому що пікова дама карта зла випала. Ну еще пиковая дама, восьмерка, десятка, то есть какая-то информация, десятка бубновая, ну какая-то такая информация, как бы, которая довольно-таки важна, да, не не пустословие. Восьмерка, лишь восьмерка, да. восьмерка это либо разговоры, либо мысли, разговоры, то есть какие-то разговоры, может какие-то записи чего-то, может что такое, да. Чи може це вплинути в подальшому, що ми взагалі залишимось без підтримки США? Восьмерка одного, тус червоний. Ні. вообще взагалі ні. Погодиться потім на переможні 30 днів. Ну, бачите, все одно щось буде, якась хитрість, ну, семірка мечів. Семірка мечів і карта сонця. Тобто він буде говорити одне, а робити інше. Тобто, типу, він має погодитися, да, але Шохеди запускати він буде все одно. Ну, Я не знаю, як це коментувати. Семірка мечів, це карта лицемірства, одна з найбільших карт лицемірства. Тобто, карта відлюдника, вона все одно свідчить про те, що вони будуть робити, що вони хочуть. Але знову ж таки, карта Сонця, десятка пентаклів, вона говорить про. Оці перемовини. Я так думаю, що це Туреччина. Карта сонця, до речі. Е, перемовини можуть розтягнутися. Да? Я думаю, що перемовини, блін, як неудобно сидіти мені. Перемовини можуть розтягнутися, і перемовини можуть розтягнутися аж до літа. Якось воно буде, типу влітку має прийматися якесь рішення прямо. Теж не буду показувати. Ну... Ну хотя тут карта тучи, у нас тут как раз-таки про ракеты, ПВО и так далее. Ну карта косы падает. Есть какой-то вопрос там действительно? То есть есть? Карта крыс, видишь? Угу. Ага. То есть я таки. В плане про зубынки самый уставок. Чи зараз буде знайдена якась альтернатива поставки, скажімо, з інших країн, чи дійсно зараз буде трішечки скрутності? Сподіваюся, що так воно і буде. Ну, в принципі, ми правильно там нагадали ракети по Росії, там якраз успіховий падав тоді тут карта хаос, да, дом і карта ключа. Тобто тут говор, говориться про те, що ми якось знайдемо вихід з положення і будемо своє робити. Все одно, коротше, у нас все буде працювати на експорт. У нас все буде своє, все повністю. І це дуже круто. Я розумію, що треба часу багато для цього всього, але коротше, рано чи пізно у нас все задовбе. У нас і свої ракети будуть, і дрони, і навіть ядерка буде своя. Того ж просто знаєш, це краще, ніж від когось чогось чекати. Це так. Ми чекаємо, але робимо. Про своє. що ти так, говорила так, давно, що так ми тільки є. на себе можемо полягати. Да. Так воно зараз і є. Я впевнена, що ми зараз чекаємо там типу чогось, але під шумок робимо щось своє, розумієш? Я впевнена. І це правильно, я вважаю. Я так розумію, там готуються переговори, якісь, мабуть. Снова. Так, так. Да? Как раз там, видишь, как оно, то, что нам и падало, что там в начале июля, в кон конец июня, а к начало июля какие-то там будут уже движения по переговорам. Ну, это понятно, да, типа, что тишина такая была. Это переговоры все. Все от переговоров, видишь, зависит постоянно. Ракеты, секундочку, да. Угу. Ну, карта ключа падает. Карта гроба, блядь. Ну, я не знаю, как это трактовать. Ну, и воздух. Да, и карта змеи, да. Да, ракеты. И крест. Самые худшие карты, которые могли быть, они выпали. Да, такое. И карта кольца. Карта кольца означает здесь, что они, сейчас у них такая тактика, но... то, что по карте, что там мы это говорили. типа, я людям все говорю. Я еще до того, как новости вышли, Говорила, что карта шута. А карта шута по стратегии означает, что, говорю, вы выходите из закрытий, ракета летит. Тревога закончилась, ракета, ну то есть ты понимаешь, да? Либо нет тревоги, ракета летит, то есть такое. По скотски как, как, э, как крысы они поступать будут. В принципе, это и произошло. Потом новости начали писать. Но карта кольца в данном случае означает, как четверка, четверка пентаклей по Таро э, со всех сторон. Кольцо. То есть они ракетами как обстреливают сейчас. Вот так вот. Тупо кольцо, поняла, берут, делают просто. я не знаю, что это за тактики у них такие. Ну. Но... Да, да. Все, все на липень месяц дуже верно. сценарий, я так понимаю. Ну, смотри, по игральным, картам десятка пикова, а эту спикову все равно падает по обстрелам. По второго тоже плохо. Ну, давай по Линерману еще посмотрим. Покажите мне июль. Опасности обстрелов. Насколько плохо все будет. Покажите карту. Украина. Вот так, книги. Карта книги, всадник. Смотри, карта крыс, э -э, карта книги. Уже говорится о том, что много будет попаданий это универы, библиотеки, и так далее. То есть мне, когда я делала прогноз на своем канале, падало, что-то связано с украинскими вот этими всякими, ну, украинские эти, как они называются, памятки. Понял? Угу. И потом, когда полетела по Западной Украине, я так сижу и думаю, блин, а оно же реально связано все, там же наша культура, по сути, в Западной Украине. То есть вот, что понял, показывают и карта всадника, и карта крыс. То есть карта всадника говорит про дороги, дороги, перекрестки, мосты и так далее. Все, почему идет движение, такое. Тут карта всад трассы и так далее. Карта крыс вот. Да, то есть зараз ему карта... верно что... снова так, дети так, так, под... так. Карта ребенка, дети. Ну то есть ничего не меняется, да? У нас карта сердца, ключ ключ. Гора. Кстати, я думаю, что по Западной Украине, вот опять карта горы. Видишь, выпала карта горы. Снова Западная Украина будет страдать в июле. О, напруженный месяц обещает быть. кое что, да. Не знаю. Так, а вопрос какой? Секундочку, что за спросить? Чи дійсно зараз США почне тиснути на Україну, можливо, обмежувати допомогу, про яку ми на початку говорили, щоб Україна припинила обстріли? Ну, всадніки всадніки гора, гора падає. Ну, ну, я б не сказав свої всадніки гора... Тут, може два, тут трактувати можна і так, і так. Тобто всадніки гора, по суті, можна сказати, що в принципі це і відбувалося вже. Ничего нового, то есть нет нового mm -hmm. движения, потому что карта горы, она говорит о том, что обстоятельства тяжелые просто, поняла, очень. Или там еще карта джентльмен, да, падает, то есть типа и гора. То есть говорится о том, что, по сути, ну, Трамп на Зеленского не надавит особо. Не будет успеха иметь, поняла, давление Трампа на Зеленского. Давай так еще могу трактовать. А покажите это отношение Трампа с Путиным, мне. письмо, общение есть, видишь, письмо сразу падает. Есть общение, есть контакт какой-то. Стартайстов, корабль. Хорошо, по-прежнему, покажите мне, все-таки Трамп нам друг или враг для Украины сейчас? Как вы это видите? Коса, я, сердце и ключ. Откройте мне карту Луны. Секундочку. Дом и звезда, солнце и башня. А Зеленский, секундочку, а Зеленский, сейчас к Зеленскому отношение настоящее. Садни. Ребенок, ну как, понятно, как к Зеленскому. Молодой парень, давай я так скажу, да. Дерево. Но все равно, видишь, типа карта дерева, корни. То есть он как-то, конечно. Не скажу, что прям супер неплохое, это неплохое отношение. Очень странно все. Но сам а Зеленский как Трамп носит. Это очень странно все. Кольцо. Птицы. Дорога. Ну, видишь, Зеленского все равно с ним мнение расходится немножко. Дорога. Но не, все равно неплохо, видишь, падает. Непогано по отношению до нас? Ну смотри, то есть карты как это показывают? Они показывают, что он типа излишне безэмоциональный, бессердечный. Понял там карта? Но, но при этом как бы он не падает врагом. Это, ну, это очень странно все максимально. Я до сих пор не могу понять, понял эти карты? То есть я не понимаю до сих пор. Типа, что он безлишний, э, без, без лишней эмоциональный, бессердечный, без но при этом как бы не падает, что он враг. То есть тут тоже очень, может, какой-то он просто... Только характер у деда странный, может, какой-то, я не знаю. Хорошо, а покажите нам, давайте так, хорошо, Трамп все таки Украине помогает вообще? Ну, то есть, может, мы много чего не знаем, а понимаешь, мы много не знаем, наверное. Безумовно. Можно даже не Трамп пытаться, можно вообще США. Или сейчас мы получаем достаточно этой помощи от США. Ну, опять-таки, метод кнута и пряника. Как бы плетка здесь выпала, но при этом как бы и собака, и дерево. То есть все равно как-то... Как я говорю, пиздит-пиздит. Угу. При этом все как-то пытается что-то где-то. Ну, что такое. Тихоря может. вот они уже делают так же про я не знала. Я даже уже об этом думаю, знаешь. Может как-то уже там пытаются Зеленский сами по себе где-то что-то это. Это было очень это... а неплохо. Да, да, да. да.